Всем привет! С вами я, Арсений Зефар-Кусков, и сегодня мы будем разжигать последний костер. Гошан, посвети. Вот, значит, мы его собрали, осталось зажечь. Как мы это будем делать? Мы это будем делать одним фаером. И бензином. Ты все испортил, Санек, давай новый дуб. Так, ну, Там-пам-пам! у нас есть, вот такая штука. Как вы думаете, что это? Вот такая штука, пойдемте к Кто думает, что это бензин, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Правильно, пишите ваш вариант в комменты. Главный спонсор этого выпуска .ru. Самые честные кейсы. Итак, значит, Лучшее по доступным ценам. 5 Ссылка в литров. описании. Да. Трилитр.ру. Спонсор этого выпуска Трилитр.ру. Так, значит, мы откручиваем крышку. Аккуратнее, главное не смазать перчатки, а то потом будет плохо. Накручиваем, значит, трубочку, чтобы удобно. Все для вашего удобства. Накручиваем. И, значит, Гасан, освещай наши. Начинаем тихонечко, так. Совсем чуть-чуть. Совсем понемножечку. Оп. Я могу там Оп. И все. музычку Рамштайна наложить потом. Рызи бензин. Мясо, батончик там Немножечко, пару литров. парим. Ну вообще, что ты лень нормально, ты сними эту херню. Писанку, как выражается Таня. Чуть-чуть. Девочки, я бы рекомендовал отойти на безопасное расстояние. Бензинчику налили. Это полдела, как говорится, сделано. Остался, значит, один заряд. Перчатки хоть сними тогда потом. Значит, закрываю бензинчик. Бензинчик относим на место. Сейчас пойдем. Аккуратненько. Главное, это безопасность в нашем деле. Да. Так, снимаем перчаточки, а то вдруг что-то не так. И так, тут у нас тут, значит, фырочек. Что ж ты, фаер, ждал нам. Вперед, Россия! В губ сигнал. Вперед, Россия! В губ сигнал. В губ, реально в губ. А факел зеленого огня. Значит, что мы делаем? Мы, значит, открываем Меня ты не спали нахер. крышечку. Крышечка. Вот, у нас есть ниточка, да? Ага. Все мы знаем, что значит вот это вверх. Вот это главное от себя держать, а то у меня один чувак так себя не спалил. Вот так вот чуть не открыл факел. Смотрите. Так, посветите меня на костер, пожалуйста, чтобы я знал, где. Вот у нас костер, да? Что же мы делаем? Так. Мы, значит, берем и дергаем, значит, давай. Себя. Пошел. Все есть, классно. Теперь мы берем, значит, и кидаем его в костер. Блять! Баклахи! Тусы баклахи! В общем, ПК. Он там зеленый, бля, горит, лежит. ПК готов. Я надеюсь, Санек, ты это нормально снял. Ты повтори мне все. Главное, значит, техника безопасности в нашем деле. Зато, значит, мы убили двух зайцев сразу. Мы, значит, зажгли костер и обожгли всю ненужную траву вокруг. Просто Хорош. Проверю.